Мама мужа обвинила меня в неумении готовить. Сын худеет, потому что ты не умеешь нормально печь. Пироги как камни. При всей семье такой позор. Я оправдываюсь, что все прилипает, бумага рвется. Она. Это отговорки, руки кривые. Муж молчит, не защищает. И тут произошло то, чего я не ожидала. Подружка-нутрициолог рассказала, есть секретная многоразовая бумага, которой повара пользуются. Заказала потихоньку на Wildberries. Вау! Смотрите, что дальше. Первый же пирог отошел идеально. Ровненький, воздушный. Свекровь пробует. Невероятно, как в детстве у бабушки. Глаза на лоб полезли от удивления. Муж: любимая, я от тебя никогда не уйду. Теперь свекровь всем хвастается моими пирогами. Заканчивается сырье, заказывайте срочно.